деревяшки. Тук-тук-тук. Деревяшки. Там-там-там. Деревяшки. Бум-бум-бум. Деревяшки. Ра-ра-рам. Деревяшки, кубики, кругляшки. С ароматом стружки, теплые игрушки. Деревяшки. Тук-тук-тук. Деревяшки. Бум-бум-бум. Деревяшки. Тук-тук-тук. Деревяшки. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка Игу-Гу. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-Ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. В деревянном месте все играют вместе. Идем, идем по лесу, идем, идем гулять. Идем, идем все вместе на солнышке играть. Наши ножки идут по дорожке, топаем немножко. Идем, идем полями, петляем по холмам. Идем, идем с друзьями по травам гав! И лугам. Гав-гав! Наши ножки идут по дорожке, топаем немножко. Наши ножки идут по дорожке, топаем немножко. Что же это такое на дороге? Правильно, это лужа. И какая большая, никак ее не перейти. Эту лужу мне не одолеть, эту лужу мне не одолеть. А что, лужа, эту как лужа? Лужу мне не одолеть, а что, лужа, эту как лужа? Лужу мне не одолеть. Сказали деревяшки и начали реветь. Хотя нет, подождите, неужели собачка попробует перепрыгнуть эту лужу? Ловкий, быстрый, громко лаю, гав, гав, гав. Друг труды и для забав, гав, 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 гав. Лаем вас, я не пугаю, лаем вас, я не пугаю, просто так пою я гав. Вот это да! Собачка в два прыжка перепрыгнула лужу. Ничего себе! Но как же остальным перейти? Эту лужу мне не одолеть, эту лужу мне не одолеть. А что, лужа, эту лужу мне не одолеть. А что, лужа, как лужа? Ого, подождите! Неужели поросенок попробует перепрыгнуть эту лужу? Хрю-хрю-хрю, привет, я свинка. Пить люблю я и играть. Обожаю греть я свинку и по лужам поскакать. Ну, конечно, это же свинка, а свинки обожают лужи. Эту лужу мне не одолеть, эту лужу мне не одолеть, эту лужу мне не одолеть. Смотрите, лошадка тоже пробует перепрыгнуть лужу. Кто стучит копытами? Иго-го! Кто так ловко прыгает? Иго-го! Хвосты криво на бочок, вправо-влево скок-поскок. Посмотри, бежит лошадка, догони ее, дружок. Эту лужу мне не одолеть. Эту лужу мне не одолеть. Ой, слон тоже придумал, как перейти лужу. Ноги колонны, хобот труба. Слон огромный топает сюда. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, я на помощь к вам приду. Ну, конечно, слоненок Ду-Ду просто перешагнул лужу. Слоны ведь очень большие. Но как же быть кошечке? Мост! Отличная идея! Теперь все могут переходить через эту лужу, даже кошечка. Идем, идем по лесу, идем, идем гулять. Идем, идем все вместе на солнышке играть.
идем, идем полями, петляем по холмам. Идем, идем с друзьями по травам и лугам. Наши ножки идут по дорожке, топаем немножко. Деревяшки прощаются с вами. До свидания, друзья. Тук-тук-тук, чок-чок-чок, деревяшки на бочок. Горка. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка и Гу-Гу. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-Ду. Ду-ду! И даже поросенок. Поросенок Хрю. Хрю-хрю! В деревянном месте все играют вместе. Ду-ду-ду, хрю-хрю-хрю. Деревяшки подошли к краю горки. Как же спуститься с такой высоты? Ловкий, быстрый, громко лаю. Гав, гав, гав. Гав, гав. Друг в труде и для забав. Гав, гав, гав. Гав, гав. Лаю вас, я не пугаю. Лаю вас, я не пугаю. Просто так пою я. Гав. Гав. Собачка спустилась. Кто же будет следующим? Лошадка. Кто стучит копытами? Иго-го! Иго-го! Кто так ловко прыгает? Иго-го! Иго-го! Хвосты криво на бочок, вправо-влево скок-поскок. Посмотри, бежит лошадка, догони ее, дружок. Да, это лошадка! Иго-го! Вот и лошадка спустилась с горки. Кто же теперь хочет спуститься? Правильно, кошечка. Маленькая кошечка, мяу-мяу-мяу. Маленькая кошечка, кис-кис-кис. Нежусь я на солнышке, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. И смотрю на всех я, мяу-мяу, смотрю я сверху вниз. Кто следующий? Поросенок. Хрю-хрю-хрю, привет, я свинка. Петь люблю я и играть. Обожаю греть я спинку и по лужам поскакать. Ну, конечно, поросенку уже не терпится скатиться с горки. Ну что же, теперь очередь слона. Слон такой тяжелый, что горка выпрямилась. И теперь съезжать не так смешно. Правильно! Друзья решили сами сделать интересную горку. Кататься сами, тра-ля-ля-ля-ля. Ду-ду-ду, хрю-хрю-хрю, хрю-хрю-хрю, ду-ду. И-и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 
Деревяшки прощаются с вами. До свидания, друзья. Тук-тук-тук, чок-чок-чок, деревяшки на бочок. Арбуз. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка и Гу-Гу. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-Ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. Хрю-хрю. В деревянном месте все играют вместе. Поросенок Хрю вышел на прогулку. Хрю-хрю-хрю, привет, я свинка. Петь люблю я и играть. Обожаю греть я спинку и по лужам поскакать. Что же это такое нашел на полянке поросенок Хрю? Правильно, это арбуз. Арбуз, самый тяжелый груз. Хрю. А вот и собачка. Ловкий, быстрый, громко лаю. Гав-гав-гав. Друг в труде и для забав. Гав-гав-гав. Лаю вас, я не пугаю. Лаю вас, я не пугаю. Просто так пою я вас. Поросенок попросил собачку помочь. Сказал, что хочет принести арбуз своим друзьям. Лошадке, кошечке и слону. Хорошая идея, собачка. Арбуз, самый тяжелый груз. Хрю. Арбуз, самый тяжелый груз. Гав. А вот и лошадка. Кто стучит копытами? И-го-го. Кто так ловко прыгает? И-го-го. Вправо, влево, скок-поскок. Посмотри, бежит лошадка. Догони ее, дружок. Поросенок попросил лошадку помочь. Сказал, что хочет принести арбуз своим друзьям. Лошадка совсем не знает, что делать. Арбуз, самый тяжелый груз. И-и-и-и-го-го. Вот и кошечка. Маленькая кошечка. Кошечка Мяу поняла, что нужна ее помощь. Арбуз, самый тяжелый груз. Арбуз, самый тяжелый груз. Все очень устали. Арбуз такой тяжелый. Ой, кто-то спешит на помощь. И-го-го! Конечно, это слон. Слона поросенок попросил помочь. Сказал, что хочет принести арбуз своим друзьям. Самый тяжелый груз. Ду-ду. Ура! Поросенок, собачка, лошадка, кошечка и слон справились и вместе привезли арбуз. Какой же вкусный арбуз нашел поросенок. Ой, ну почему же он засмеялся? Хрю-хрю. Правильно. Он понял, что арбуз можно было съесть и там, на полянке. Ведь все его друзья были рядом. Круглый, смелый, полосатый, угадайте, кто, ребята? Арбуз, самый вкусный груз. Сочный, сладкий, вкус прекрасный, а внутри он очень красный. Арбуз, самый вкусный груз. Самый вкусный груз. Самый вкусный груз. Самый вкусный груз.
деревяшки прощаются с вами. До свидания, друзья. Тук-тук-тук, чок-чок-чок, деревяшки на бочок. Батут. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка Иго-го. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. В деревянном месте все играют вместе. Ноги колонны, хобот труба. Слон огромный топает сюда. Вам приду. Однажды слон гулял в лесу и нашел. Нашел. Что же нашел слон? Тут-тут. Правильно, это батут. Тут-тут-тут, тут стоит батут. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут стоит батут. Интересно, зачем нужен батут? Правильно, чтобы прыгать. Хрю-хрю-хрю, привет, я свинка. Хрю-хрю. Петь люблю я и играть. Хрю-хрю. Обожаю греть я спинку и колышем поскакать. Тут-тут-тут, для прыжков батут. Тут-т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 ут стоит батут. Хрю! Гав-гав. Ловкий, быстрый, громко лаю. Гав-гав-гав. Гав-гав. Друг в труде и для забав. Гав-гав-гав. Гав-гав. Лаем вас, я не пугаю. Лаем вас, я не пугаю. Просто так пою я гав. Тут-тут-тут, для прыжков батут. Тут-тут-тут-тут, тут стоит батут. Гав! Маленькая кошечка, мяу-мяу-мяу. Маленькая кошечка, кис-кис-кис. Нежусь я на солнышке, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. И смотрю на всех я, мяу-мяу. Смотрю я сверху вниз. Тут-тут-тут, для прыжков батут. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, тут стоит батут. Стучит копытами, иго-го. Кто так ловко прыгает, иго-го. Хвосты криво на бочок, вправо-влево скок-поскок. Посмотри, бежит лошадка, догони ее, дружок. Тут-тут-тут, для прыжков батут. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут стоит батут. Ой, слон очень большой для батута. Неужели он никогда не сможет прыгать? Батут, тут-тут-тут, не для меня батут, ду-ду. Что же затеяли игрушки-деревяшки? Они попросили слона закрыть глаза. Что за сюрприз они приготовили? Ура! Теперь и слон может прыгать на батуте со всеми вместе. Тут стоит батут. Тут есть для всех батут. Для прыжков батут. Тут-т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 ут стоит батут. Тут-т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 ут есть для всех батут. Деревяшки прощаются с вами.
До свидания, друзья! Чок-чок-чок, деревяшки на бочок. Прятки. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка и Гу-Гу. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. И даже поросенок. Поросенок Хрю. Хрю-хрю. В деревянном месте все играют вместе. Деревяшки играют в прятки. Кошечка водит. Где же спряталась собачка? За грядкой? За кубиками? Может быть, за клумбой? Правильно! Лошадка. За холмом? За коробкой? Или за пирамидкой? Правильно! И-го-го! Кто стучит копытами? И-го-го! Кто так ловко прыгает? И-го-го! Хвост и криво на бочок, вправо-влево скок-поскок. Посмотри, бежит лошадка, да? Поросенок. За скамейкой? За мячиком? А поросенок и не прятался. Хрю-хрю-хрю, привет, я свинка. Петь люблю я и играть. Обожаю греть я спинку и по лужам поскакать. Но где же спрятался слон? Его нигде не видно. Его нет за кустами. Его не видно за деревьями. Как же слон так хорошо спрятался? Ой, а слон все это время был дома. Он спал и не знал, что деревяшки играют в прятки. Покажи, тум-тум-тум.
деревяшки прощаются с вами. До свидания, друзья. Тук-тук, чок-чок-чок, деревяшки на бочок. Музыка. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка Иго-го. Иго-го! Рядом с ней собачка. Собачка Гав-гав. Тут живет поросенок. Поросенок Хрю. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-ду. И даже кошечка. Кошечка Мяу. В деревянном месте все играют вместе. Однажды поросенок Хрю и лошадка Иго-го нашли деревянный ящик, а в нем барабан, гитара, ксилофон, треугольник, туба. Что это? Правильно, музыкальные инструменты. Кошечка испугалась шума и убежала. А вот и собачка. Гав-гав! Ловкий, быстрый, громко лаю. Гав-гав-гав! Гав-гав! Друг тебе и для забав. Гав-гав-гав! Гав-гав! Лаю вас, я не пугаю. Лаю вас, я не пугаю. Просто так пою я вас. Из-за шума собачка не может спать. А вот и слон! Ноги колонны, хобот труба. Слон огромный топает сюда. К вам приду. Слон показал друзьям, что музыкальные инструменты не для шума, а для музыки. Подпевайте нам!
Деревяшки прощаются с вами. До свидания, друзья. Тук-тук-тук, чок-чок-чок, деревяшки на бочок.